Приветствую всех на канале По Рыбачьим Месте. Сегодня выбрался за налимами. Опять на речку. Думаю, съезжу, посмотрю, как тут обстоят дела. Замерзло, не замерзло. Рыбачить уже сегодня планирую со льда. Будет клевать, что не знаю. Погода сегодня шепчет. На улице где-то минус 4 градуса. Пасмурно. Ветра нет, спокойно. Снега тоже пока нет. Он подъехал. Я до этого уже здесь был, пробовал. Один налим у меня сорвался, одного я поймал. И больше не видел поклевок. Вот сегодня попробую. Будет клевать, чего нет. Вот вижу, речка уже подмерзла. Промоины все равно еще остались на перекатах. Вода вроде больше не прибывала. С завтрашнего дня у нас уже морозики обещают. Градусов где-то минус 18, минус 20. Конечно, для нашей местности в ноябре месяце это ерунда. Вот здесь вот я рыбачить буду. Такой омут здесь. Глубина где-то 2,5 метра. Ну, вся проблема сейчас, то есть лед, а подо льдом снега натрамбовано где-то 1,5 метра, наверное. И то есть воды остается с полметра от силы. Буришь лунку, палкой пробиваешь снег, чтобы скинуть конус. Ну и уже рыбачишь. Ну вот, подошел на место. Вот так вот это выглядит все. Ну все, будем пробовать. Так, распаковался. Удочка, конус. На наживку у меня сегодня есть ёршик такой. До этого ловил. Вот, порежем сейчас его. И все. Будем пробовать. Вот палка лежит. Это я снег, шугу пробиваю подо льдом, чтобы стуколку сбросить. Погода неплохая сегодня. Поэтому может что-то и будет даже. Ну, сразу не видать поклевок. Посмотрим. Все равно должен что-то поймать. Сейчас подмораживает, речка встает.
шугует, шугой выдавливает его с мелководий, сгоняет в ямки. Он должен был уже собраться, в принципе. Здесь он. Да, либо но либо особенность есть еще такая. Он может здесь не брать в этой лунке. Метр отступи в сторону, пробури и начнешь таскать их оттуда одного за одним. Как угадаешь, видать, лежит какой-то камень, коряга, откуда они охотятся. Планирую сегодня до темна остаться. По темну буду пробовать еще. Ну, посмотрим, если еще брать будет более-менее за день, то останемся. Хотел, конечно, переехать туда, где на удочку, по открытой воде ловил. Но есть у меня такое подозрение, что там пока делать нечего. Не замерзло там еще. Вот еще налимчик. Видел, Федя? Ага, еще один. Вот еще один попался. Палку надо взять. Снег проковырять. Вот. Будет еще нет. Понял.
Ага. Еще один. Залет зацепил. Ну, помаленьку поклевываю. Нет, подойдет, ударит. День просидел, вообще ни одного. Вот уже 3 штуки поймал. Пара штук сорвалось. Наживка там не слетела, у меня нет. Наживка на месте. Ага, еще один есть. Видите, в снегу застрял. Сошел. Убежал. Вот днем не хотели совсем. Темнеть начало. Вроде зашевелились. Такой заберег здесь небольшой. Речку вверху жердей накидал, перешел. Со льда сейчас рыбачу. Вот сейчас поклевочка была. Не попался. Наверное, сейчас опять возьмет. Ага. Вот опять поклевочка. Опять не попался. Воды немного. Наверное, метр-полтора. Вот. Опять шуга поднялась.
Все, пробиться не могу я туда. Маленько отгребем сейчас. Вот вроде бы ушла. Вот опять приподнял. Вот он. Ага. О, вытащил. Небольшенький. Небольшой попался. Ну вот один еще. Будет сейчас еще, нет? Вот маленько накидал. Ну вот еще одного вытащил. Такой налимчик. Нет, поклевывают. Угу. Была сейчас поклевочка. Потянул. Не попался. Сейчас посмотрим, может еще возьмет. Ну вот отошел, видать, куда-то. Может, укололся. Ага, вот он. Все, вот он, друзья. Вот он. Все. Попался еще один.
Вот и все вроде бы. Время уже 6:30 вечера. Мне еще пешком выходить. Надо на этом, наверное, завязывать. На сегодня рыбалка закончена у меня. Все равно маленько поймал. Сейчас покажу. Вот 11 штук поймал налимов. Уже из-подо льда. Извините за качество, конечно. Снимаю на телефон. Ночью вообще ничего не видать из-под фонарика. Вот так вот. На улице уже темень. Такие налимы. Не забывайте подписываться, друзья. Ставьте лайки, комментируйте. Ну и до скорых встреч. Увидимся на водоеме.